Так, всем доброго раночка. Собрался вот я такую красоту. Нашел керамику, тут скорее всего стоял хутор. Вот тут стоял хутор. Вот такая красота тут между такими горами. Классно, да? Краса такая. Там с что Вот такая сейчас покажу керамику вот такая керамика и у нас есть знахідка первая я керамику я. и у нас есть знахідка первая. где монетка цари на копейка забираем так, есть у нас сигнальчик. Еще раз красоту покажу. Такие горы Вообще классно. Там, у нас есть сигнальчик с такой ямы. Еле вырыв. Еле вырыв сигнальчик. А сигнальчик, ой, какой у нас. Ложка целенькая. Целенькая ложка. Правда, я ее он лопатой ударил. Сейчас я, нет, это не я. Это что-то Спинка. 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 Мальчик, осіб три, я вже бачив, яка топа вибирає. Що то не наше, нанадська коротше. Що то не наше, ломбочку Поехали дальше. какая <клес> такая красота. Просто классно. Такие горы тут. Там я ходил поэтому, а дома из-за тут стоял. Короче, есть сигнал, что там стоит. Короче, тут пару домов стояло. И я у нас сигнал. 96. Я думаю, это трешка. А вот такая здоровена. Да, цетрешка. Три копейки, да. 1800. 1898. Рик, три копейки. 1898. Три копейки. Класс, состояние, гарное были. Есть монетка. Вот такая шикарная монетка наша. Забираем монеточку, поехали далі. Так, фитр шурує. <coughs> Я залез на горку таку. Такая бесцена. <coughs> <coughs> Я там ходил. Такая хрень. Одна гора, вторая, третья.

А такую верхушку. Ребята, да, Личичка тоже трякла. Советно не было. А Шантигаван там нагорел. Видишь? Здесь такую верхушку. Думаю, подавиться тут с кефью, наверное, не лезуты. Короче, такая красота. Гарного дня ми шукаємо Я заліз. О, така верхушечка тут. Таке п'ятно тут. Все, вперд! Так, переїхали ми на поселення, тут я розвідку зробив. Хераміки є ще багато находів. Сигналів чорних в черных трохи выкопал, ну така такая фигня и тут у нас знахидка, 86 ну это точно что на их не цейло вот такая штука выпадает не знаю, что это что это таке за такой цейло ну с другой стороны надеется, что так. И что там написано? Выгрулено. Маруся. Маруся написано там. Кто-то какой-то амулет такой делал. И подарил. Кого звали Маруся. Прикольно, да? Маруся. Собираем. Трошки красы. Всем доброго дня. Все, закругляемся. Коп закончили. Сейчас покажу знахитки. Это вот такая краса тут. тут. тоже хутор стоял. Там стояли дома. Так что сейчас знахидки с сниму, покажу. Керамики покажу, сколько понаходил. Три. Керамики, знахиток, галяк. Скорее всего, трипильские, наверное. Трипильцы, скорее похоже на скифскую керамику, но ничего, знахиток, там пару таких штучек нашел. Вот такая краса. Сейчас покажу знахитки. Так что всем хорошего дня, хорошего вечера. Мы домой. Два дня копали. Так, по знахидках. Вот сколько знахидок у меня за два дня. Четыре пятака. Советы ранние. Цари, цари, цари. Советики тоже двушки, десятки. Колечко. Такий хрест был здоровый, только кусок от него пломбочки. Такая пломба классно. Рига. 1847 год. Это тоже что-то вот этого. Вот это, что на поселениях этих нашел, где да, керамику сейчас покажу. Вот и то этот и вот такой. Накосник, чи такие Какой-то накосник или что-то А так все знахи вот. Пятачки, четыре, трешка, двушка, копеечка с этим, царевна. Вот такие знаки. А, секретка такая. Все, симхар. Так, все, сколько керамики насбирал на одном поселении. Ну, там, скорее всего, домик стоял, может, и два домика стояло. Ну, вон какие-то росписи у меня и есть там. Все это такая. скорее всего скидка, а может и Трипильска, блин. Мне кажется, это все скидка. Вот такая там. Все эти дамфоры. Может это и дамфоры. Короче, такую керамику там на одном новом цему нашел. Видно, как горловина. Вот так вот такая все на одному там одну бронзовую штучку нашел блин. так совершенно одному местечку нашел так на да. вот такая цели дамфоры скорее всего цели скорее всего Це скоріше і Дамфор. І там теж така кераміка. Ну, ну це не черняхівська, це скіфська, скоріше. Бо я на поселенні, де знаходив наки, знаходив таку кераміку. Ну це, скоріше, скіфська. Може й трипільська. Ну знахи так вообще. скажу ну типа на костничок еще какие нашел решает как плаваешь такие Значит, вот так рожень, такая, такая. А, керамика есть еще так, такой 300 300 тоже нашел 300 маленький там вся такая керамика вот черная, черная, сера черная. попалась вот ой там керамика это ж бомбочка там 800 х годил а это что мне кажется как на трепильскую эту а похоже вот ноги сюда так, Ноги сюда, туловище, нога, нога. Двоє керамікав моїсної. Ложку там підняв. Ключик тут від машини потеряв. Пряшку таку не знімав. Ще така кераміка там все Все, всім гарного. Так, ще трохи краси, вже заснім людей. Їду вже додому. Все, всім гарних переглядів буде дивитися відео на ютубі, в тік-токі. Тут стояв хороший хутор, тож. там, там мельниця стояла. Ну Тут він ніколи не ореться. Там стояли дома, їх на тільки шурфити. Мельниця там наверху стояла. Тут дома стояли, там внизу озізу стояли дома. Там, от там, там. Да видно, де ті буряни, де тут стояли дома. Так що так, так, все, всім гарного дня, гарного вечора. До наступних покопушок, наступного копа. Я двоє суток копав, устав. Все, домой дихати. Так що все, всім гарного дня і вечора. Краса така. Все, всім гарних переглядів.